Исповедовав умирающую, отец Федор проделал остаток пути фривольным полуголопом. Вот эдак. Новое дело затеял. Ко священному успению вечный покой подай, Господи, и сотвори ему вечную память. Феденька, Феденька, что ж ты учиняешь-то над собой опять, а? Тихо, тихо. Постригаюсь. Феденька, родненький, никак к обновленцам решил податься, а? А почему бы не мать и перейти к обновленцам?